еще буквально три года назад, два года назад, мы могли об этом только мечтать. Два года назад мы уже об этом мечтали. И вот в сентябре этого года мы подписали договор о том, что с Юстримом это компания, которая представляет Международную федерацию мотоспорта во всем мире, о том, что мы будем проводить 17 августа следующего года. В городе Димитрове чемпионат мира по мотокроссу МХ1 и МХ2. Как связаны сегодняшние события и то мероприятие, какое пройдет у нас в Димитрове? Я думаю, связь очень простая. Мы сначала чего-то хотели, мечтали, а потом просто делали. Я просто призываю вас, вы здесь представляете все свои территории, свои громады. Если вы чего-то хотите... Нужно просто по-настоящему хотеть и каждый день двигаться к своей мечте. И у вас обязательно все получится. Удачи! Если позволите, я смысла. Я для себя расписал технологию процесса, я очень... Для меня очень интересно таким образом штурмом решать эти проблемы, которые есть. Я для себя технологию прописал и мы ее будем использовать. Это раз. Второе, из того, что я услышал, что сделаю я. Ну, первое, я пролетаризирую и надеюсь, мы в кратчайшие сроки реализуем то, что сегодня обсуждалось. И как мы проговаривали, вы будете приглашены, мы посчитаем, насколько было это успешно. То, что я услышал. Мы проанализируем все э, группы, все населения, которые требуют помощи и объем этой помощи. Э, в разбитке по группам, как я сказал. Второе, что мы делаем, мы проанализируем все возможные источники решения этих проблем, бюджетные, небюджетные и так далее, и так далее. А им не всегда нужна даже бюджетная помощь или финансовая помощь. Нужна помощь где-то духовная, где-то и волонтерами можно э, к больному ребенку прийти в больницу, спеть песню, или, баб... или молодежь придет к бабушке. У нас есть волонтеры, которые сегодня этим занимаются. Следующее, что мы сделаем, мы создадим технологические карты и регламенты получения помощи. То есть э, вот есть у нас бюджет или есть источник финансирования, а есть вот вот здесь есть человек, который что нужно, чтобы из пункта А прийти в пункт Б. Это мы сделаем следующее. Мы создадим площадку, где можно будет разместить эту информацию, где можно будет разместить эти службы, где можно разместить эту технологию, и где можно будет разместить этих волонтеров. Ну и, конечно же, это неразрывно связано, я не буду вдаваться потребности, это и комитета самоорганизации, и всех тех, кто сопричастный. Причем они будут, это будет структура саморегулируемая, поскольку наполняться она будет как раз от каждого жителя и через комитеты самоорганизации. Ну и доведение, конечно, до каждой группы, до каждого человека. Но после этого у нас одно, это постоянный мониторинг, это анализ, совершенствование, реализация уже второго этапа. Будем надеяться, нам это успешно удостоверить. Ну что, друзья, Спасибо. вы видите, что... <связь> это, например, говорили, ...когда совесть, интеллект и политическая воля соединяются вместе ну я имею в виду не только нашу команду, а вот как бы наш синергизм, то есть надежда, что что-то можно сделать и продвинуться вперед. Мы искренне желаем, чтобы вы стали еще одной пилотной площадкой в нашей стране, по внедрению этих интересных новаций. И чтобы мы могли всем остальным говорить, вот видите, ребята, а там вот... вот а вы что? Ну и так далее. Ну, коллеги, если позволите, маленькую... я сам это не сделаю. Если не будет прямого вашего участия и поддержки, вы можете на него рассчитывать. Да, предложение, вот здесь обсудить, объединить насилие, и давайте сделаем это. Сейчас... Мы еще не уезжаем, мы еще с вами поработаем. Спасибо. Друзья, ну что, мы подходим к финалу нашего интеллектуального труда. Это проект резолюции вернулся. где вы? Давайте. А мы не хотели, перед раз... чтобы не отвлекать ваше внимание, давайте так, у нас уже принтер, можно сказать, сдох, поэтому одно на двоих. На И троих. На, троих? на, троих, да. на троих уже сразу. Да. Ну, Давай на На Олег, чтобы никто не знал, разрывайте на две части. И а списки готовы? В электронном виде все будет отправлено. Все будет отправлено. Если вы поставили правильные свои координаты, вы получите то, что <служут> а? все остальные поставили. <служут> Ничего себе, не почерк. 12 марта. <служут> Друзья, двигаемся таким образом. Дайте почитать. <служут> ваечка, ваечка, вы Я так далее. На миссию? вашу группу попадет. Как на вашу группу? А? Я в интернет вывожу. А? Нет, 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 да. Давайте так, друзья, я сейчас устану, то, что там сзади, я могу выставить. Мы э, никаких э, велосипедов здесь не открываем. Здесь концентрировано в виде представлены результаты нашего совместного годового труда исследованию, по поиску и распространению кращих практик и всего остального. Здесь выделены эти 7 основных проблем, которые мы с вами вместе решали. Они не, не с неба упали. Понимаете, это результаты нашего труда, выявлении этих проблем. Мы э, предлагаем всего шесть пунктов, как обычно бывает больше, которые мы... вы поддержите, а мы уже как э, ваши представители будем вместе с вами стараться их выполнить. И тут речь идет о том, что вы в первую очередь поддерживаете те наработки, которые мы с вами сделали, а мы надеемся их довести до кондиции. Поэтому не забудьте, пожалуйста, все докладчики нам сдать свои материалы. Это раз. Второе. Мы, вы рекомендуете как бы, конференция руководства Всеукраинской ассоциации, которая выступает основным стержневым игроком в этом процессе, обратиться в Минсоцполитики, и в другие инстанции, которые необходимы, для внесения тех самых изменений, поправок, предложений, о которых сегодняшла речь. И в законодательство, если идет в кабинет министров, это может быть туда, и в подзаконные нормативные акты, которые, за которые отвечает Министерство социальной политики. Мы предлагаем получить, опять же, нам обратиться в наш координационный совет по развитию, содействию и развитию гражданского общества, чтобы мы через него смогли еще раз как бы... Базу опираясь на вашу поддержку, пролоббировать принятие уже в нашей редакции закона про органы самоорганизации, про общие собрания и той самой концепции, которая еще раз будет рассматриваться, как мы тут просто на не указано, но мы ее сюда добавим. Возник такой конфликтный вопрос вчера по поводу новой редакции органа, проекта закона об органах самоорганизации. И мы предлагаем поддержать наше обращение к Кабинету министров, я думаю, может быть, к администрации президента Алексей Сергеевич, честно, не успели просто э, сформулировать все это досконально. Ну, из того, о чем уже было сказано, и концепции того, что здесь в четвертом пункте, если вы нам поручите, что вы поддерживаете это обращение, как вы поддерживаете принципиально, то мы и от имени нашей конференции будем уже иметь возможность продвигать его дальше. Провести целеустремленную информационную кампанию, ну, конечно, мы используем наш ресурс, самого Home.ua, но мы обращаемся к вам, друзья. У вас есть у многих свои ресурсы, поэтому давайте на этом этапе сейчас посотрудничаем для того, чтобы материалы нашей конференции стали достоянием как можно более широкого круга заинтересованных лиц. Обязательно. Ну и, конечно, Сергей Николаевич. Ну и мы будем продолжать развивать мережу, створня мережи. Как сегодня сказали хорошо, э, Нелли Ивановна сказала, что у нас же центр есть. То есть сегодня у нас их значительно больше, друзья. Но мне кажется, что главный центр, главные центры у нас не на территории наших областей, а главный центр у нас вот здесь. Это наши кардиосимуляторы, которые способствуют развитию демократии, внимание к людям, совести, ума и желания. Вот, собственно говоря, такие основные позиции, которые мы предлагаем вам поддержать в итоговом документе нашей конференции. Что вы скажете? Поддержим. за. Ну за это прошу проголосовать. Спасибо. Ну, Алексей Сергеевич, давайте следующий вопрос. Запахи обеда уже до нас до чем я в по последних пару слов скажу, еще пару, несколько организационных моментов организаторы просили озвучить. Во-первых, если мы там находили флешку, то теперь мы потеряли кое что так, вот. вот. э -э Валентина Папочку нашли свою, где-то пропала в недрах этого зала черная папочка с черной кнопкой, да? Чем Есть, с кнопкой. Черная, папка. черная папка. С компенсацией за дорогу Ник Никто не видел. Да. Черная папочка. Это ну, это... Вот. Ваша? Валя, берите ее тоже хорошие. А это я знаю, это Анина. Это Анина. Там тоже Розум, это розум. Там Ну ладно, все. давайте, да, надо попытаться найти. В черной комнате. Значит, второе, возникал вопрос по поводу списков, просили тоже передать, что списки будут разосланы в электронном виде на ваши те адреса, если они указаны правильно, то вы их получите в самое в ближайшее время. Славик берет на себя повышенные социалистические, как раньше говорили, обязательства отправить всем в электронном виде эти списки. Водители Лариона да. путько берут на себя. Да. По а вообще, кто говорит, что, когда появится отчет? Э, отчет в смысле? Кто, отчет, пресс релиз мы сделали. пресс релиз материалы, резолюция, обращение, это все будет в течение завтрашнего дня это сделано. А, Дальше, а, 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 следующее. А, значит, огромная просьба ко всем, кто получал компенсацию, это от бухгалтера просьба, кто получал компенсацию за проезд обратные билеты, оригиналы обратных билетов, с которых делались копии, надо будет отправить почтой в адрес ассоциации. На всякий случай, давайте я вам продиктую этот адрес, запишите, если кто еще его не знает. 65014. 65014. <связать> Одесса. Ну там на сайте. Улица Морозлиевская, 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 38. Не Морозлиевская, 38. Значит, ассоциация это бывший градоначальник, один из известнейших градоначальников Одессы, грех по национальности. Одесса – интернациональный город. Поэтому Всеукраинская ассоциация самоорганизации населения. Если какие-то вопросы, вдруг кто-то потерял адрес и тому подобное на сайте саморгумей, там есть этот адрес без проблем вы его найдете. Это второй момент. Треть, следующий уже какой-то момент. Значит, огромная просьба, поскольку будет издаваться брошюра по итогам этой конференции, всех докладчиков, кто что-то говорил, или кто не, не, сказал, себя сдерживал, но хотел бы сказать, Пожалуйста, не сдерживайте себя. И в течение недели на тот ящик, с которого вам все время писали, самоор собака Укрнет, Самоор собака укрная в течение недели. Где собака живет в вот, ящике? Да. Вот, пожалуйста, туда отправьте свои те материалы, которые вы хотите, чтобы попали в этот итоговый сборник э, конференции. Э, поэтому туда, пожалуйста. Ну, в пределах разумного, я скажу. Следующее, значит, туда же просьба, кто делал презентации с презентациями пауэрпоинтовскими, пожалуйста, перешлите свои презентации также, на этот ящик. Потому что вдруг какую-то презентацию мы не получили. Потому что с разных компьютеров там делались презентации, каждый там свое дело, поэтому, пожалуйста, скиньте туда свои презентации. Несколько еще организационных моментов. Значит, кто в 303 номере жил... Вот. У вас номер, Никитовка, да, продлен до 6 часов, поэтому вы в этом номере можете находиться до 6 часов, то, что передают. Да? Значит, спокойно себе там находитесь. Что касается тех, кто уезжает сегодня в Донецк, еще раз поднимите руки, чтобы мы никого сегодня не забыли. Еще раз. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Э -э девять. Девять вроде бы человек. Не-не-не, Славик не, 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 не уезжает. Девять человек. Мы никого на этот раз не забыли. Значит, в 15:15 .15 после обеда в 15:15 .15 будет организован трансфер в Донец на ЖД вокзал. Поэтому, пожалуйста, не потеряйтесь. Все вас, Панес, От От тут вас, Оттуда до стояночки, где прямо около КСТЦ сбоку, где вы. От, значит, те, кто. В Украине остается, у нас там еще, вы знаете, для ресурсных центров тренинг, и еще там пару человек у нас остаются там по своим делам в так? Да? тоже в 15.15 .15 будет обратный трансфер в, в отель Украина. И ресурсным центром, напоминаю, что в 4 часа у нас состоится там встреча отдельная по нашей дальнейшей деятельности. Поэтому в 4 часа планируйте дальше, что она состоится. Все, вроде бы с тем, что я хотел сказать по просьбе организаторов, я озвучил. Теперь, ну, напоследок уже, скажем так, от себя. Э, друзья, э, безусловно, это мероприятие стало, ну, на мой взгляд, возможным благодаря в очередной раз сотрудничеству э, между ассоциацией и профильной организацией, которая у нас есть в том или ином городе, где мы проводим подобные мероприятия. Э, ну, вы знаете эту организацию, Лена Головкина обещала где-то до нас добежать, она все время в бегах, вот она звонила э, полчаса назад и говорила, что к двум часам она добежит до нас. Э, и да, у нее есть еще 10 минут для того, чтобы добежать. Э, но я, например, со своей стороны хочу э, поблагодарить всех, кто был причастен к этому процессу. Э, отдельная благодарность, наверное, Андрей Семенович тоже присоединится именно к городскому совету, к руководству города, за то, что оказали содействие в организационных моментах, связанных с проведением данной конференции. Я очень признателен, что вы все приехали сюда, инвестировали свое время, Кое-кто из вас преодолел всю страну для того, чтобы сюда доехать и больше суток ехали в одну сторону, чтобы добраться в Горловку. Я действительно надеюсь, что вы открыли многие для себя этот регион, этот край, по крайней мере, кусочек его. Очевидно, что это не все. И я очень надеюсь, что мы дальше с вами сможем двигаться действительно вместе для решения тех проблем, которых мы озвучивали и на прошлых конференциях, которые мы поднимали на многих наших мероприятиях и которые, безусловно, обсуждались сегодня здесь также. Почему я об этом говорю? Потому что еще раз обращаю ваше внимание, что нам сегодня приходится по определенным позициям реально, как любит говорить Андрей Семенович, плыть в бассейне с серной кислотой. Это правда. Поэтому те ситуации, о которых я в частности говорил, по законодательству и тому подобное, нам придется вполне вероятно в ближайшее время коммуницировать снова и, возможно, обращаться к вам с просьбой поддержать определенные наши инициативы, направленные на то, чтобы противодействовать тому, что сегодня пытаются протолкнуть так, через черный ход, я бы сказал, культурно выражается. Вот. Поэтому это правда. И сегодня у нас другого пути нет, если мы хотим, чтобы это движение развивалось, развивалось в том, я сказал бы, идеологическом русле, о котором мы говорим, то у нас другого варианта нет. Спасение утопающих – дело самих утопающих. Но я очень надеюсь, что в этом горном море мы все не потонем. А выплываем и еще станем капитанами кораблей, тех самых своих маленьких кораблей, я имею в виду, в домах, улицах, микрорайонах и тому подобное. И реально самоорганизация населения будет именно тем флагманом да, нашего движения на ближайшие. По крайней мере, по крайней мере ближайшие 80 лет о которых которые сегодня, по сути, Горловка празднует этому движению. И не поэтому... только в домах, а и в государстве. государство ну, со, соответственно. Государство. Все начинается с дома, а государство, а, с... соответственно. Друзья, поэтому, да, хотел поэтому это сказать. то, что я хотел вам да. сказать. Спасибо вам всем. Цікава культурна програма, яка, яка дозволила нам побачити родину ще з одного боку. тут існує музей мініатюрної книги. Ще є музей освіти, ще от, є музей. У них Дахаска кожен рік по музеї відкриває. Я особисто дуже велику подякую, що я вивезен. Дізнався, що тут є половина зібрань по в Україні вже яка є, вона підходить. І мені міський голова організував, що я вот поки по, не тут сидів, я ще й туди подарувала. <нах> <Так>. <чесні, плес> Але я до чого це кажу? До того, що у нас ще є потреба. В тому щоб не це місце. тобто ми не вичерпали його абсолютно. Це, так? От. Значить, навіть в культурному плані. От. Ну, а те, що ми познайомилися з цікавою командою, лікувалися з, з молодим лідером, це, так? Значить, це натикає нас на те, що ми не одні. Що є люди у плані, які розуміють наші проблеми, які розуміють. Проблемы нашего життя, так как и мы все разумеем. И це дуже долго. Тому дякую ще размещение Еще один вопрос, о котором я забыл сказать, Сережа сейчас потом продолжим. Э, относительно будущих каких-то планов, моментов. Потому что мы постоянно на каждой конференции говорим о том, что нас ждет дальше. Э, встретимся ли мы в следующий раз или не встретимся? Я уверен, что мы встретимся. Ну, да. Я не говорю, что это произойдет очень быстро, но надеюсь, что осенью следующего года у нас состоится следующая девятая конференция. С местом мы еще определимся. У нас уже есть несколько, скажем так, предложений. Мы тут уже и Тернополь слышали, и Крым где-то там заявлял уже неоднократно свои предложения на эту тему. Но я сейчас не об этом. Я сейчас не о месте. Я говорю по тематике. Я хочу сказать о следующей тематике, по которой мы, я считаю, должны встретиться и проговорить. На мой взгляд, сейчас очень актуально, и даже в контексте этих законодательных моментов, у нас вопрос, связанный с обеспечением финансового, экономического деятельности органов самоорганизации, ресурсного обеспечения, финансирования, источники финансирования и тому подобное. То есть достаточно вот такой вот серьезный блок вопросов, который сегодня является еще пока не подъем. Мы прошлой, позапрошлой конференции планировали ЖКХ, мы провели конференцию в Львове. На прошлой конференции планировали социал, проводим сейчас, здесь уже завершаем. На следующий раз, если вот, мне так кажется, учитывая все эти тенденции, именно логически было бы целесообразно, это мое предложение, как бы именно в подобном направлении подумать. Ну, смотрите, мы в принципе говорили, о том, что ну, то, что сказал Алексей Сергеевич, это обязательная часть этой темы, но мы как бы немножко так еще говорили ШИИ, что самоорганизация как инструмент экономического развития громады, понимаете, громады и благосостояния каждого конкретного человека. Но мы опять же исходим из того, что о, надо, наверное, тут. Исходим из того, что э, благополучие человека, качество жизни не определяется только бытовыми, финансовыми, материальными э, моментами. А качество жизни ⁇ это духовное состояние, это э, удовлетворение интеллектуальных потребностей и запросов, это ощущение э, части сообщества, э, над которым сегодня нам еще очень и очень предстоит поработать. И мы желаем, друзья, чтобы э, у нас э, жизнь не от конференции до конференции, а у нас жизнь э, в организации непрерывна. Мы работаем с вами без выходных, у нас такого понятия нет, ну, потому что в <с> жизни нет перерывов. Друзья, мы э, желаем вам э, чувствовать удовольствие от этой жизни и делиться своим удовольствием с окружающим. Сергей, все, да. Я просто хотел дополнить вам и к одной из тематик будущей конференции. Э, есть такое предложение вышесказанному. Просто у нас есть как у органов самоорганизации, есть собственные права издавать свои нормативно-правовые акты. Но э, пока мало я слышал, мы постоянно тушим пожары, да? Но стратегии развития у нас до сих пор ни у кого практически нет. Если есть, то это отдельно какие-то взятые локальные там вспышки, которые нужно систематизировать. У меня предложение рассмотреть в плане экономического и в плане духовного, и каких у нас есть полномочий развития, создать стратегию там, на определенный период времени развития микрограммат конкретно микрограммат, потому что у нас есть большие стратегии да, регионов и всего остального, но как в частности к вам и вашим микрограмматам будет эта стратегия применяться, неизвестно. А вы имеете право издавать свои локально-правовые акты и принимать свои стратегии. Для чего это еще необходимо? Если мы будем в плане финансового развития да, там и привлечения каких-то внебюджетных средств и тому подобного для развития наших микрограммат, э, без принятия стратегии в вашей территории, Никаких больших привлечений средств это практически невозможно. Объединение людей на определенные цели. Да, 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 да. Это да. да. Поэтому есть предложение одной из, одной из тем, крупных таких, именно рассмотреть именно стратегию. Спасибо. Спасибо, друзья. Что-то кто-то Елена Анатольевна, ну вы уже прямо... Меняю, ради Бога, вы сегодня только не попали, это у нас было делать. такое динамическое э, руковое принятие решения. Ну, да, ну, в Донецких, ну, в поэтому... да, спасибо. Мы уже выразили вам признательность за большую помощь, и саму идею, мы уже говорили об этом. Ну что, друзья, что вы скажете? А? За нас, что вас и без кого? Все нормально. Хорошо. Ну, ладно. Лозунг вчера сказал бы, за нас, за вас и за Донбасс. Я бы сказал, что это нужно.